Ну вот наш отель. Мы уже оформились здесь, получили все карточки. И вот идем к своему корпусу. Все никак не дойдем. Фоточки делаем. Фото-видео. Уже вечереет. Красотка. К вечеру, конечно, чуть-чуть похолодало. Ну, по сравнению с нами, конечно, откуда мы сегодня прилетели. Вообще тепло. Я в футболке. 20 градусов сейчас. Чуть-чуть ниже, где-то 19. Но вот так вот.